Дорога через небольшой лес. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Кто это там шумит? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет, нет. Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Нет. Какого черта?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик? Нет, нет. Какого черта? Давай, давай, быстрее. А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми?